Фокусируйся. Доброго времени суток всем любителям природы, а также не любителям сидеть в четырех стенах. В свой единственный выходной собрались на море пожарить сосисочки, устроить небольшой пикничок. Каримайт. Каримайт. Вырежу. Сейчас мы на Абгэсе, идем к морю. Ой, господи! Каримайт. Не слишком высоко. Не знаю, что он там будет снимать. Ну-ка, погоди. Вова, сориентируйся вот на эту сосну. На какую? На эту? Вот. Ты это в лесу сказал. Вот прямо. Ага. Ориентируюсь. Слушай, Вов, я думаю, надо прихватить. Кого? А? А? Я уже не тоже подумал. Погоди, достану цепочку, чтобы... Да ты шутишь? Нет, пошли. Да мы этих найдем там. Ты че? Думаешь? В лесу. Ладно, если что, у меня есть народ. Это грамотный человек взял, подвесил рюкзак. А чё же я не повесил? А потому что я не грамотный человек. Что это? Вася. Что это такое? Цепка. Это будет костровой тросик. Костровая цепь. Ладно, выключай сейчас пока. Продолжимся. Мне кажется, что... Так, вся веревка есть? Я обнаружил просто, что у меня тоже веревка есть. Каримайт. Ну что, альпинист? Давай, натягивай.
Сейчас будет костер. А они сухие? Они абсолютно сухие. Деревце уже умерло. Как умерло, если там есть Они просто не опавшие. иголочки? Работает человек, приятно посмотреть. Плюс вы можете по очереди дергать. Мы по очереди дергать не будем. Я имею в виду пилу. Пойди, кстати, вдвоем удобнее, попробуй. Я все ждал, пока ты скажешь. Ну кто тянет? Давай. Вот, командная работа. Вещь Да, Денис? дорогая, но крайне Короче, эффективная. мы уже на месте. Ты делай вот как, доезжай. Все делают огонь, но каждый по-своему, да? Каждый сделай свой. Так мы для этого сюда и выбрались, собственно. Я, кстати, не знаю, зачем мы сюда. Хоба. Хоба. Идешь такой по лесу, потом хоба, Каримайт. и все. Надо посидеть. Да. Таких вещей вот всегда два названия. Правильные и народные. Ну все правильно, нарисовать. Хоба, она же поджопник. Каримат, он же пенка. Каримат это настоящий. Из шкуры молодого каримата. Да-да-да. Так, ну ладно, попробуем. Как это работает? Даже горит. Засунули. Потушили. Потушили. Куда засунули? Как ее вытащить, как вытащить? Ждем. О, нет, загорает. Там угли. А может они пропитаны уже? Они, наверное, да, чем? Какой-то жидкостью пропитаны. Господи, у вас угли чем-то пропитаны. Ну, как бы они не загорели. Кровью молодого каримата. Не ветроустойчивая конструкция.
Виталий, какой должен быть ветер? Сюда если 2-3 котелка привесить, или один больше? А тут в том-то и дело, что я специально 2 крючка взял, чтобы можно было 2 котелка Надо было повесить. титановую треногу. Зачем титановую? Легкая. Сразу тогда уже, не знаю, стальную. Не-не-не, стальная тяжелая. Можно алюминий, кстати. Кстати, да, без уголков алюминий, который вот ребра делать. Смотри, Но он, правда, может прогореть. Так. Даже можно еще. Завязывай. Ну хорошо, Каримайт. мы котелок повесили, а что в нем? Ничего. Вода, где вода? Доставай воду с помощью. Что-то надо как-то добавить кого-то. Слушайте, ну воды-то нужно спустить. А где наша вода? Вот. Нас всего лишь там люди заявляли, что 6. Сколько? Проехали. Их не хватило. Давайте расскажу вам, как это наш сезон сделал. По идее, если бы они ехали по дорогам, как мы ехали, Ну, в чем весь? мы ездим на 60-м высоте, на 35 колесах. Я штурманю, Костя мой пилот, водитель. Перевожу на охрененно здоровых колесах на ланд-крузере джипе. Да. Это вот эти типа тундры вот такие, да? Ну не такие, но Меньше. меньше. Ну, короче, наш крузак едет везде, где не едет, там лебедка помогает, если блокировка не помогает. Ну, мы проехали просто по дорогам, по колее какой-то, по обычной, вроде вообще нигде не было места. Самое Нормально. смешное, что в те места я хочу этим летом сходить. У меня на 4 Салаирский пряж. Пешком? Да. Меня интересует конкретно Шифровка, скала Зверобой. Давай с тобой сходим. Вот Там вот самое взятый место, поворот. вот эта вот речка такая картинная прям. Я уже всем, наверное, поскидывал. Я туда хочу. Мы, Короче, предложение реально. Можно будет до родственников дойти потом. А где-нибудь. А я не знаю, я у них ни разу не был. Давно снимаешь? Всех. С 17 лет. как научился камеру в руках держать. Камера-то у меня, господи, сколько, месяц. Я говорю, сколько она сейчас уже снимает? А она снимает? Да, с самого начала как костер заводили. Бог ты мой, я тут... Каримайт. Да, экранируют. Правда? Батарейка уже садится. Меня вот оператор сегодня весь день снимает, я не знаю что. Я реально, подряд? мне кажется, я буду просто сидеть, дня 3 монтировать, вырезать, склеивать. Нечего. Я не знаю, что получится. Вов, ну столкни речь какую-то нормально. Как всегда, почаще выбирайтесь из дома, ходите в походы, жарьте шашлыки на природе. Посмотрите, как красиво. Нет, не показывай их, покажи красиво.